Это было в 30-х годах. Посетил страшный голод Приволжья. Смерть гостила во всяких домах. Поражал Бог систему безбожья. Верным Богу пришлось претерпеть также много различных лишений. Но не властна над верою смерть. Верный шел в край небесных селений. О семействе одном наша речь. Уповавшим на Господа Бога, силен Бог своих верных сберечь, хоть порою трудна их дорога. Кроткий старец в семействе был том. Он трудился, возделывал землю, с юных лет повстречавшись с Христом. Бог молитвам детей своих внемлет. С младшим сыном он век коротал, 8 внуков уже повзрослели, он за них часто к Богу взывал, дотянув до весны еле-еле. То семейство один лишь мешок на посев сохранило пшеницы, сеять нужно в положенный срок, но грустные домочадцы всех лица. Если сеять сейчас все зерно, урожай ожидать, чтоб под осень, до него не дожить все равно. Смерть косой неминуемой скосит. А не сеять, то смерти рука жизни нить оборвет чуть позднее. Долго думали, и полмешка порешили на утро посеять. Из другой половины зерна решено было брать понемногу. Нужно выжить, у всех мысль одна. Перед сном помолились все Богу. Старец глаз не сомкнул в эту ночь. Он взывал, преклоняя колени, к Богу жизни Бог силен помочь. Видя скорбные слезы молений, утром, очи подняв к небесам, солнце луч увидавши на крыше, золотое зерна сеет сам. Старец силы собрав с верой вышел. Повзрыхленный он шел по полосе, любовался небес бирюзою. Старца доброго скорбный посев орошался обильно слезою. Все посеяв, молитву одну повторял он, подняв к небу руки: «Боже, я урожай не пожну, но пожнут его дети и внуки». Возлюбив Бога всею душой, пребывая в Христовом законе, вскоре в вечность тот старец ушел, долг суровый пред Богом исполнив. После засухи много дождей Бог послал, стала жизнь улыбаться. Урожай сын с семьёю своей пожинал, помня доброго старца. На духовную ниву теперь жнец, иди, пронеслись бури, грозы, жни колосья, надейся и верь. Только помни последние слезы тех, кто почву взрыхлял пред тобой, кто, посеяв давно слово Божье, проходил скорбный путь свой с мольбой, но до жатвы обильной не дожил. Слава Богу!